Я иду гулять со своей собакой, и это новый влог. Я очень, много времени не выпускал эти видео. И наконец-то я выпущу еще одно видео. Лео. Нифига себе, ты увидел за ним. Да, Лео? Поднял меня. Вообще с ним всегда должен гулять папа, но всегда, когда он на работе, гуляю я. Но сегодня почему-то он спит. Он сказал: Рома, иди погуляй с собакой. Ну ладно, я пошел. В принципе, мне как-то все равно, пошел я с собакой или нет. Просто, чтобы не расстраивать никого. Мне сегодня должны подогнать ак Фосрояль с 11 арены. Кстати, я могу продать вам ак с 9 арены за 500 рублей. Сколько у меня там получается? 3 или 4 леги. Сейчас принцесса. Господи, сколько я не заходила на этот так. Принцесса, ледяной, колдун, потом что у нас еще там имеется в запасе? Лео, не беги. И бревно. Принцесса второго, получается 4 леги. Вообще 3 леги, одна прокачка до второго. В принципе, нормально. Скажите. Лео. Победа вокруг. Лео. Снимка. Лео. Прикольно, это будет и я еще планирую, как его, что-нибудь заруфить, но люди как-то, весна уже, снега вообще просто по колено. И как-то руфить что-то не очень хочется. Но куда-нибудь туда, в маленькие там места, я думаю, там на подъезды, там еще куда-нибудь, на столбик. Вот я думаю, на этот столбик смогу покорить. Вот то, что мне, циково, то, что, у меня прям, вот здесь, если я буду залезать, либо он упадет, не циково, потому что его закрепляли еле-еле, либо меня кто-то застукает, либо меня застукает мама с отцом. В принципе, я попробую его покорить. В принципе, он маленький такой. Но я попробую. В принципе, для первого руфа, я думаю, это нормально. Или вот можно вот на этот месяц попробовать. Нет, ветки слишком крутые. Я не знаю. В какую-то мелочевку я 100% залезу. Вот куда, я не знаю. Я могу вот на этот мусорный залезть. Не баг, а как контейнер. Короче, пишите в комментах, я не знаю, что заруфить может. Вон можно красный столбик такой же, в принципе. Только если он будет падать, то он может упасть в яму. А если этот, то в принципе, конечно, понадежнее, наверное. Я посмотрю, в принципе. Может, я вообще вот заруфлю. Вон там площадка у нас. Залезу на крышу и все. Лео. Пошли. Хватит сидеть на жопе ровно. Пошли. Наглая рыжая морда. Только не несись. Не несись, бро. Не несись. Там собака другая. С хозяйкой. Нормально. Пошли.
Я думаю, ну я хочу, конечно, выпускать видео каждый день, но вот теперь я смог овладеть монтажом. Я скачал наконец-то приложение, которое мне поможет. Телефон нахрен. Люди, я сейчас чуть телефон не уронил, и я, короче, держу телефон в руке там, где, ну, я держу поводок собаки, и у меня он чуть сейчас не упал с ветра, в последнюю секунду смог его поймать, и его физически. Ну, я думаю, что-то 100% здоровье здесь. В принципе, здесь место нормально. Ну, чисто на козырек подъезда можно вручить. Я наконец-то овладел монтажом. Ура! Ну, пошли лет, все, там уже высаживать. Холодно сегодня, еще и без перчаток вышел. Ну, я думаю, этот влог вам понравился. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Роман, и всем пока.